Нашу програму продовжує рубрика з перших вуст, з якої ви дізнаєтеся про особливості реформування спрощеної системи оподаткування. Тема нашої сьогоднішньої передачі реформування упрощеної системи налогообложения, учета і отчетности субъектов малого предпринимательства. Принятие Верховной Рады Украины закона от 4 ноября 2011 года, номер 4014, о внесении изменений в налоговый кодекс Украины и другие законодательные акты Украины относительно упрощенной системы налогообложения учета и отчетности является важнейшим шагом навстречу улучшения налогового климата для всех предпринимателей Украины. Я хочу напомнить, что этот новый закон вступает в силу с 1 января 2012 года года. И с этого момента для всех субъектов хозяйской деятельности будет устанавливаться исключительно в рамках Налогового кодекса Украины вопрос, который регулирует уплату единого налога. Новым законом субъекты ведения хозяйствования, которые применяют упрощенную систему налогообложения учета и отчетности, разделяется на несколько групп плательщиков единого налога. Давайте просмотрим подробно эти группы, а также остановимся на ставках налога. Вы правы. Такие субъекты хозяйствования разделяются на четыре группы плательщиков единого налога. К ним относятся как физические, так и юридические лица. Давайте конкретизируем изложенное. В соответствии с новым законом физические лица, предприниматели, делятся на три группы. К первой группе относятся предприниматели, которые не используют труд наемных лиц и которые осуществляют исключительно розничную продажу товаров э, с торговых мест на рынках или осуществляет хозяйственную деятельность по предоставлению бытовых услуг населению. Объем дохода за календарный год не должен превышать 150 тысяч гривен. Для таких предпринимателей устанавливается ставка в размере от 1 до 10% от минимальной заработной платы. Это 10-100 гривен. Ко второй группе относятся предприниматели, которые в течение календарного года используют труд не более 10 наемных лиц и объем дохода таких предпринимателей не должен превышать 1 миллиона гривен. Эти предприниматели осуществляют хозяйственную деятельность по предоставлению услуг, в том числе и бытовых, как для населения, так и для плательщиков единого налога. Кроме того, они могут производить и продавать продукцию, а также вести хозяйскую деятельность в ресторанном бизнесе. Ставка для таких предпринимателей составляет от 2% до 20% минимальной заработной платы. Это будет от 20 до 200 гривен. К третьей группе принадлежат лица, которые не имеют больше 20 наемных лиц, и объем дохода таких предпринимателей не превышает 3 миллионов гривен в год. Ставка для этой группы 3% от полученной выручки при условии уплаты НДС, и 5% они могут выбрать, если не будут платить налог на добавленную стоимость. Что же касается юридических лиц, то они относятся к четвертой группе. Они могут вести хозяйскую деятельность в любом спектре организационно-правовой формы, которые в течение календарного года отвечают совокупности таких критериев. Среднечисленное количество работников не должно превышать 50 лиц. Объем дохода не должен превышать 5 миллионов гривен в год. И последний вопрос. Какие налоговые периоды для плательщиков единого налога всех групп для подачи отчетности и уплаты единого налога? Налоговым отчетным периодом для плательщиков единого налога первой группы является календарный год. Для плательщиков второй и четвертой группы – календарный квартал. Плательщики единого налога первой и второй групп платят единый налог путем осуществления авансового взноса не позже, но включительно 20 числа текущего месяца. Такие плательщики единого налога могут осуществить уплату единого налога авансовым взносом за весь налоговый период, то ли это будет календарный квартал, то ли это будет календарный год, но не более до конца Отчетного года. Плательщики единого налога 3-4 группы платят единый налог в течение 10 календарных дней после предельного срока подачи квартальной декларации. Уплата единого налога осуществляется за местом налогового адреса и единый налог, начисленный на превышение объема дохода, платится также в течение 10 дней после предельного срока предоставления налоговой декларации за налоговый отчетный квартал.